Привет, солнышки! Сегодня сделала две колоды. Микс. Обычное Таро Райдер-Уэйта. Прям выпадает, смотрите. Общение, да. Будет сегодня немножечко общения у нас с вами. Я взяла сегодня необычную тему, так как она меня больше всего волнует, поэтому я ее взяла. И попробую сегодня разобрать такую тему. Исцеление храпа. От чего зависит храп? И задам по видению высших сил путь исцеления. Во всяком случае, я попробую. И смешала две колоды. Пока перемешиваю, расскажу. Одна обычная Таро, вот она. Обычное Таро, картон, да. Плотный картон, очень удобно мешается для тактильных людей с развитой тактильностью, как у меня, например. Тот, кто любит тактильно ощущать. И Таро Арканум. И посмотрим, как все вместе будет работать. В всяком случае, это будет новый, интересный опыт. Согласитесь? И давайте посмотрим. Сначала сделаю сигнификацию. Кто притянулся сегодня на расклад? То, что человек общительный, это точно. Который любит познавать свои процессы. Почему, что, откуда берется, как происходит, куда двигается и так далее. У которого с детства всегда много вопросов. Ну, а я с детства светопытная. Ну, не зря же меня зовут Светланой. Назвали, вернее, Светланой. Так что давайте приступим. Кто притянулся? Тут притянулся человек, который проходит сейчас, скажем, какой-то жизненный урок. Ну, мы их всегда проходим, да? Который проходит его даже никому особо не показывая. Это происходит все в его внутреннем мире, то есть внутри самого человека. И пока я буду вот рассказывать, а вы отслеживаете, если что-то где-то есть, резонирует, откликается, значит, это ваше. Смотрим дальше. Если нет, переходим в другой расклад. Если совсем ничего не резонирует, солнышки, не мучайте себя, переходите на другие каналы, где будет у вас отклик на автора и на ту информацию, которую он дает. Чем честнее внутри человек сам собой, о чем карта справедливости говорит, тем лучше развита его интуиция.
та, на которую подтянется вся материальная часть. Вся. И сейчас этот человек проходит внутри себя, там не потрогать, не пощупать этот самый процесс, который его тревожит. И по карте мир этот человек, который либо готовится, либо любит транслировать себя в мире, показывать. То есть не обязательно, что это только интернет. То есть у него есть любимое занятие и есть болька внутри, с которой он хочет справиться. Так, хорошо. И давай еще. Немножечко спросим. Еще немножечко про человека, который пришел в данный расклад. Который очень хочет расширить то комфортное состояние, которое он уже словил внутри, этот человек, и хочет его расширить, и чтобы оно было стабильным. Это чувство комфорта, внутреннего комфорта, чтобы при любой ситуации оно было стабильным, потому что именно оно даст силу. Теперь давай спросим, что нам про храп расскажет, откуда он появляется и с чем это связано. Я рассматриваю с той стороны, с которой мне покажет. И не касаюсь ни в коем разе здесь никакой медицины. Я вообще к ней отношения никакого не имею, если так по-честному. Я больше разбираю внутренние процессы. Ищу первопричину, первоисточник. И с ним работаю. Так, с чем связан храп? Покажите, если покажут. С чем связан храп? Раз, два, три, четыре старших аркана. Кстати, это то, что показывает, это то, что забирает какое-то количество энергии на то, чтобы пытаться справиться с храпом, либо, как здесь еще показывается, с волнительными внутренними состояниями, которые которые изнутри разрушают через мысли, через затрудненное дыхание, через что-то невысказанное, через какие-то сны, через информацию, полученную днем, то есть то, что разрушающе действует
на человека ночью, когда человек ложится отдыхать, уходит на отдых, да, ночной, до утра, то в нем начинают просыпаться вот эти утяжеляющие процессы, которые готовы к освобождению, которые сейчас, здесь, в моменте, они готовы исцелиться. И будет происходить исцеление, если есть готовность и если есть внутреннее разрешение. Так, сейчас на паузу поставлю. Кажется, я с вибрации забыла снять. Извиняюсь. Так, все готово. Так и есть. Так, разбираем дальше. И очень много, если еще отголоски прошлого остались, также забирает на себя процесс дыхания. И то, что оттягивает момент какого-то счастливого союза, счастливого партнерства, счастливых коммуникаций, где людям в коммуникациях хорошо, где есть взаимопонимание, где есть взаимные чувства. Это самый важный аспект счастья между двумя людьми. И давай сейчас спросим, а как мы можем вот сейчас прям помочь самому себе или самой себе исцелиться от храпа, освободить вообще дыхание, сделать его свободным, легким. Это же освободит еще и речь, и слово, зависимость. Просто освободиться от зависимости, стать открытым, либо открытой жизни, миру, счастью. Смотри. Так, хорошо. Как стать открытым? Ну, как это понять, как стать открытым? Вроде бы и я открыта. Создавать заботу о счастье. Создавать заботу о своем комфорте. То есть заботиться. Не просто кайфовать в этом процессе, а заботиться без дополнительных костылей. Они могут быть разные. У кого-то алкоголь, дополнительный костыль, чтобы почувствовать себя расслабленным, чтобы почувствовать себя свободным и счастливым. Для кого-то является костыль, алкоголь, у кого-то любое другое расслабляющее. Также здесь же и сигареты, также здесь же любой спорт, который дает максимальный адреналин. Это тоже, как скажу из своего опыта, так как я в какой-то период своей жизни также занималась спортом очень активно. И когда приучаешь тело к спорту, и как сейчас модно, да, качать свое тело, то тело привыкает к нагрузкам физическим
и как бы разучается потихонечку или разучивается, как верно это сказать. Я могу путать иногда слоги, там, ну, в смысле ударение неправильно ставить, либо перевертыши слова могут вылетать. Это нормально. Для меня это нормально. У меня так с детства идет. Так что принимайте меня такой, как есть. Это, понимаете, когда физика приучается к постоянным тренировкам. У меня их было всегда много. Я их любила тренировать тело, просто кайфовала от этого. Это у меня вот как с детства шло. Тренировки, благо тогда был Советский Союз. И я получила очень хорошее образование в советское время. Также у меня было в день не менее 3 тренировок разных. То есть тут был лыжный спорт, и легкая атлетика была, и были танцы, которые я себе позволяла. И еще, помимо этого, я успевала в футбол играть с ребятами во дворах, различные игры, пионербол у нас был, еще пионерия тогда была. Ну, у меня вот до 6 класса как бы в пионеры еще принимали ребят. И как же поддерживать этот комфорт внутри себя? Как поддерживать вот это вот расслабление внутри себя? Расслабление в комфорте, свободу в комфорте, быть счастливым в комфорте, заниматься творчеством в комфорте. Как это поддерживать? Дайте, пожалуйста, подсказку. Как это поддерживать? Ставила на паузу, подумать, посидеть, прочувствовать. Смотрите, как мне идет. Вот когда начинает что-то драконить из прошлого всплывать и вызывать отклик, когда либо информация какая-то, у нас же с прошлого крутится в Ютубе, раскручивается информация, либо в новостях, тоже уже с какого-то прошедшего момента. То есть вытягиваются фрагменты, вот прочувствуйте, прям по информации следите. Это поможет фильтр запустить свой личный, отслеживать информацию, фильтровать ее, конкретно фильтровать, потому что мусора становится все больше и больше в интернете, да и в жизни тоже. Вот когда что-то начинает драконить, реально прям вот драконить и начинает запускать какие-то мысли, да, то в этот момент могут начать всплывать как бы либо чувства, либо мысли, что как чувство вины. Оно само по себе, чувство вины, не существует. Но оно как бы с нашим воспитанием привязано к нам, что ли, воспитано вместе с нами. Но оно не наше. Просто осознать это и
простить себя за те моменты, где ты как-то не так поступил или поступила, где ты ругаешь себя, где, возможно, можно было как-то повернуть вот так, а не так, сделать вот так, а не так, сказать вот по-другому как-то. То есть вот эти все ошибки, вот этот весь опыт, да, он разный. Не оценивая его, просто простить себя. Осознать, что это просто воспоминания. Я на них никак повлиять не могу. Я никак это прошлое исправить не могу. Я прощаю себя за то-то, то-то и то-то. У каждого будет свое. Простить себя искренне. Можно вот зажечь вот так свечечку. И вот как идет у тебя, просто выскажи все на огонь. Выскажи. Не надо кричать. Не надо это громко делать. Не нужно. Для освобождения достаточно говорить, вот как я сейчас говорю. Просто с душою выскажи все, что тебя гложет. Либо это можно сделать на текущую воду, вот протекающую реку или ручей, или с крана открой просто воду. Или встань под душ, еще будет эффективней. И выскажи все. И попроси воду смыть с тебя всю эту лишнюю информацию с твоего тела, с твоего информационного тела, энергетического тела, всех тел, о которых ты не знаешь. Ментал почистить. Все. Вода заберет, очистит, унесет это. Если нету рядом сейчас ни воды, ни свечи, стань на землю ногами босыми. Сейчас тепло. Встань, матушка земля, забери с земли. Очисть и выскажи все это. Также все это как впитается. Матушка Земля знает, что с этой информацией делать. Она ее в плодородие направит. Ты также можешь стать, если сильный ветер. Вот почувствуй, где. Можешь со всеми стихиями проработать, можешь с какой-то одной. Это не так важно. Самое важное, чтобы ты почувствовал, либо почувствовала внутренний отклик. Как ты именно? Можно вот когда сильный ветер, на ветер высказывать все. Вот прям встать и просто на ветер. Вот по ветру, куда он дует, и в ту сторону говорить. Можно в пустынном месте стать и вот просто высказать. Все. Все, что на душе, все, что хотелось высказать, рассказать. И попросить также ветер освободить душу от лишнего груза. И тогда запустится быстро процесс освобождения. И ты начнешь чувствовать свою связь
природой, с планетой, с этим огромным домом, где ты живешь. Запустится справедливый взаимообмен. Я добавлю этот расклад также «Путь к счастью», так как считаю его важным. Сейчас подниму. Карта скорости упала, что свидетельствует о достаточно быстром исцелении, освобождении. Даже сейчас можешь почувствовать, смотри, две карты сверху упали. Король Пентаклей и тройка жезлов. Это говорит, что у тебя сейчас после этой рекомендации, если ты разрешаешь себе освободиться от храпа, тяжелого дыхания, зажатых состояний, зажатых эмоций, зажатых чувств, каких-то блокирующих тебя мыслей. То есть тут будет освобождение идти со всей системы твоего организма полностью. Что даст тебе после этого развитие, перспективы, возможности и как минимум одного верного человека. Этот процесс тебе понравится, то, что будет происходить с тобой, как это будет наполнение у тебя меняться. Давай попросим сейчас на данную практику благословения. Давай попросим благословения на данную практику, причем по справедливости. Благословение высших сил, счастливого рода, ангела-хранителя папы, ангела-хранителя мамы. И, пожалуйста, отсекается зависимость. Благословение отсекается зависимость. Причем твоей рукой отсекается. И тебя благословляет на новое наполнение, посмотри. И здесь рыцарь кубков. И здесь рыцарь чаш. Также кубков. Наполняться, чувственная сфера у тебя начнет меняться. Меняться, и в благословении говорится, что ты чувствовать себя легче станешь. Легче самим собой, либо самой собой. Легче проявляться, легче дышать, свободнее, счастливее. И ты будешь стремиться это состояние сохранять. И тебя благословляет, стремись, сохраняй. Поработай над этим. Это даст тебе новое общение,
новые связи, новых людей в окружении. Это даст тебе то, к чему ты стремишься. Расширение, счастье внутри и исцеление разбитого сердца с этой стороны. Исцеление храпа, исцеление дыхания, свободы, дыхания, вдыхание, которое даст тебе дальше обогащение крови, обогащение клеточек. Не буду много говорить. У каждого запустятся свои очень важные, очень жизненные процессы, ведущие к способности жить расслабленно, свободно, счастливо, еще свободнее, еще счастливее. И хочу попросить еще одну карту на фортунку. Одну карту на фортунку. Не перевернулись, не будем смотреть. Одну карту на фортунку. Ну, 3 так 3. Ладно, значит, так надо. Это высший аспект счастья. Это ключ к счастью. К исполнению желаний. Причем с самого детства. Ключ к счастью. Супер. Да, будет так. Благодарю. До скорого. И хочу, солнышки, пожелать вам, так как у меня уже, скажем, глубокая ночь, время счастливо не наблюдают, но где-то 2 час ночи. Желаю вам, если вы сейчас смотрите, будете смотреть расклад, сейчас пока загрузится, то добрых снов или хорошего времени суток. Время просмотра. Делюсь. И ненадолго с вами прощаюсь. Пока-пока. Обнимаю всех.